Первые переселенцы сейчас будут заходить. Это те, которые жили которые будут здесь жить. А откуда это переселенцы? А, это ну, большая часть Горловки и часть Слуганской области. Мы открываем центр для переселенцев. Мы это церковь добрая Вес вместе с, с общественным деятелем. <с <сёк> Сергеем Косяком. Сергей. Да, да. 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 да, -да, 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 -да. отлично. Вот это наши комнаты такого формата. Вот. В основном комнаты рассчитаны на 4 человека, в зависимости от семьи. Вот. Кухня заказали, будет, я думаю, через пару недель мы сможем ее установить. А продукты откуда вы будете брать? Продукты? Ну, продукты от добрых людей. Вот так вот. Часть продуктов ну, вот, у нас уже есть, часть будут на пожертвование. То есть питание бесплатно будет? Бесплатно, да. Можете принять участие в кормлении, хотя бы частично. Иван Полюшка, меня зовут. Приехал с Макеевки. Почему вы оттуда уехали? Приехали под дом грады установки, начали стрелять, маленькие дети. Четыре года девочки сказала, давайте зонтик, папа, потому что будет дождь. И я понял, что надо выезжать. А в этом доме вы довольны условиями? Да, доволен условиями. Хорошие здесь условия. Они Администрация. Помогли, Администрация тоже хорошая. Ну вот так вот. Но за домом скучаете, надеетесь? Конечно, за домом очень скучаем. Надеемся, чтобы закончилась война. Это как монастырь. То есть человек, который сюда попадает, он ознакомился с правилами, что у нас есть трудовая повинность, у нас есть молитвенные часы, у нас есть воскресное богослужение. И если он соглашается с этим и живет согласно ну, распорядку дня, здесь нельзя распить спиртных напитков, алкоголь, ну, курение. То есть, и нормально живут. И в принципе это полезно и для тела, и для души. Вот, поэтому нет такого, знаете, если ты церковный, мы тебе к себе берем. То есть мы открыты для всех. Просто есть правила. Если человек соглашается с правилами, то живет. Если нет, то ну, пусть подыскуют себе место, где его больше понравится.